Ох, дрібницях мода в деталях це шоурум на Ukrainian Fashion. Сьогодні на гостину я вирішила завітати в київський мультибрендовий бутік Наталі Зе. Здравствуйте, Здравствуйте, Вітаю вас. О, ви сьогодні в Здравствується, Варися! Я готувалася. Ну, з нова колекція від да. повсякденного. Кутюру? Как да. его вылечают? Да. Девчата, нечуванно, что у вас новая осіння зимняя коллекция. Да. Вот, пожалуйста, здесь все у нас представлено. чула, что у вас пополнение, появился новый американский бренд сан -Джо. Первый сезон в этом году мы получили марку. Она сочетает себе элегантную классику и очень благородные оттенки, как мы можем видеть. И что самое интересное, в этой марке есть весь размерный ряд. Что в наше время во всех, все кутюрные марки, ну, очень мало кто из них предлагает. Самый маленький размер, как раз на вас, это будет вот эта вот Прекрасное, красивое платье. Здесь <гум> тоже э, модный тренд, это сияние сразу Сваровских. <гум> Я, до речь, начена про те, что як кольорову гаму, так и технологию Сантана. Да? Санжан, да, це, це, да, да, сан uh, это Сантана. А что цепь? Це определене кручение ниндзя, и окраска йде э, в свободном мотке пряжи. Эта технология позволяет вещи сохранять намного mm -hmm. дольше свой первозданный вид. Mm -hmm. Два рока, сдается, да? Анжелина Джоли была обычной да. Mm -hmm. этого бренда, mm -hmm. ну а зараз Кейт Уинслет. Мне кажется, что это для истинных аристократов. Как мы с вами, mm -hmm. а Эмилио но все-таки остается Эмилио Пульче. Давайте пройдем Ой, к нему и поближе. Кольоры. Вообще Эмилио Пуччи называют истинным сокровищем итальянской моды, и часто одежда Эмилио Пуччи сравнивается с холстом, на который наносятся все ну, всевозможные яркие краски. На самом деле так и есть, потому что эту одежду можно узнать за версту. Я думаю, что все знают его легендарный капри, он же и был властным автором. Потому что один из его бутиков был на итальянском острове Капри. Дуже красивые, высокие эти не дивлячись на то, что это осень-зима. Ну вот, да. в этом году как раз самый главный тренд – это угу. цвет, цвет э, драгоценных камней. Угу. И вот ваш костюм – это цвет изумруда. Мне очень нравится. Ну, и модная баска, баска, баска в этом сезоне, <laughs> да. Так. А от якщо говорити з того, що сьогодні у вас тут є в Пучі, я так розумію, що у вас є сукня фаворитна. Да, так, звісно, давайте я вам ресію покажу. Ага. Ну Все, що найкрасивіше повинно бути да, на вітрині. Кстати, на днях Ірина Шейку була yeah. на одній з і вона в цьому паціє. Ну так, да. Ірина Шейк – модниця щита, Не, не дарма вона. Ну и, Этро. Ой, наша любимая мамка. Моя любимая мамка. Кстати, я хочу сказать по поводу Этро. Ее тоже можно узнать за версту, как и имя, благодаря вот этим орнаментальным мотивам пейсли, или, как называют еще, индийский огурец. Джерлама Этро когда-то очень полюбил этот рисунок, и с тех пор это является визитной карточкой Этро. Изначально по истории создания пейсли mm -hmm. это был э, трикотаж, и на него наносилась определенным образом э, рисунок. Но сейчас в новых технологиях, конечно, оно и вплетается и рисуется на разных тканях, на текстиле, на трикотаже. Mm -hmm. Вот сейчас, вот, допустим, вот вы обратили внимание на этот трикотаж. Ой, это ну да. Этривский овероч. То есть поделиться, Я думаю, что Пуччи из Этрюда молодец, стосовно кольорин на осень зиму. Вот. Я так думаю, что... осінь зима у нас буде яскравий. Зовне. Те, що пропонують дизайнери, ага, ми класичні. будь на такому атласну. Полотні так, теж ваші любимої <рес> Пейслі. От я ми зараз біля вашого такого брендволу, так званого, да? Санджон, Валентайн, да. Еміліо Міліопуче, Барбара Буї. А за яким принципом ви формуєте а, брендову палітру, якщо так сказати? Ну, на самом деле главный наш принцип это удовлетворить нашего клиента. Поэтому мы стараемся отобрать коллекции, даже для самых взыскательных клиентов. Мы стараемся подобрать одежду на любой вкус. И еще что то очень важное, да, мы не возьмем то, чтобы мы сами не хотели выносить, да, наши байеры. То есть мы... Бар да. Даже пасует. На самом комбинезоны – это моя слабость. Вам даже пасует. Спасибо большое. Но стримано, но в сексуально. Но аксессуары – это же атрибут, который может дополнить будь-який лук. Они поставлены здесь. Ага, ой. Роскошные викторианские браслеты. Да. Да, это браслеты у нас от Эмилио Пуччи. Mm -hmm. Этот браслет, браслет-манжет. Я mm -hmm. вам принесла еще mm -hmm. один. Зеркалик прекрасный. Тоже от Эмилио Пуччи. Mm -hmm. Массивный браслет и кулон на длинной цепочке. Тоже красиво. Mm -hmm. Есть у нас еще саквояжик очень красивый oh. от Барбара Буи. Mm -hmm. Сейчас это очень модно. Mm -hmm. Тренд э, среди сумок хорошо для бизнес-леди. Как раз все сюда поместится необходимое. Да. iPad, iPhone, что там да, все, что сейчас с носят да, с все. И вам очень подходит под этот костюм. Да? Ну все, девчата, я пишу. Да. И вам, до так же. Да, кстати. Он классичный, но очень элегантный лук. Супер. Да. А, ну, ну, стекла, Да, кстати, сейчас тоже один из трендов – это сочетание несочетаемого. То есть в данном контексте это имею в виду цветов. И вот э, Клайв с бахромой, Эмилио Пуччи, очень бы вам подошел к этому костюму. Красава. Слушай, я думаю, что можно, Эмилио минимум, сранку такую и Да от Барбара Боиси, где можно покласть Эмилио Пуччи. Ну, а вечером кто знает. На вечеринку <с <с сразу. Красивый такие. Восьми выбор сегодняшний. Хороший выбор. А я вам хочу еще показать очень красивый свитер mm -hmm. от Сент-Джон. Mm -hmm. Здесь тоже очень модный тренд – это напыление по трикотажу. Mm -hmm. Потрогайте, какой здесь трикотаж. Mm -hmm. Кошмир мягкий-мягкий. А сверху эластичное напыление. Ну и конечно одными вещами нас очень радует барбаровые. Mm -hmm. Сочетание кожи и ткани, сочетание трикотажа шелка. Можно mm -hmm. посмотреть. Я Давайте перейдем. Подойдем. <laughs> а. Здесь у нас сочетание кожи и ткани, шелка и трикотажа, большие объемы. Но сейчас очень модные куртки и пальто mm -hmm. э, со спущенным плечом и с mm -hmm. большим объемом, как бесформенные. Ну, конечно здесь кожи и mm -hmm. Очень так, модно. Так, Да. Мода круглая. Стихать. Вот же, еще что и докупить, и все тренды, которые нас чекаются на осень-зиму? Каждая марта нас радует своим трендом. Mm -hmm. В нашем магазине сейчас трикотаж, это Этра, Барбара Буи объемы, mm -hmm. ваш любимый Пучи, цвета драгоценных камней, mm -hmm. и, конечно же, сен своим сиянием стразов на кружевах. И самое главное, что все mm -hmm. тренды собраны здесь, на Тализе Делюкс. Ми стараємося набрати тільки найкраще для наших моніт, що обязательно потом становиться маст хевом для всіх стильних жінок України. Ну, я думаю, що основний маст-хев, незалежно від сезону, це просто до вас завітати, ось так пощебетати, отримати корисну інформацію, приміряти останні луки. А, і все це тут в Наталі Заделюкс. Символічно, що сьогодні Ukrainian Fashion завітав саме до вас. Ukrainian fashion, ми там, де панує стиль. Сьогодні стиль панував Наталі Заделюкс. i mm -hmm.